Студента ТГНУ грозят отчислить на 3 года. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, за какие деяния так сильно наказывают студентов. Подписывайтесь на наше обновление, и точно будете в курсе всего самого интересного. Студенту 4-го курса экономического факультета Таджикского национального университета Фархаду Исматову грозит отчисление за то, что он приехал в вуз на своей машине Hyundai Sonata, сообщили в управлении УМВД по городу Душанбе. Отмечается, что в соответствии с нормативно-правовыми актами и приказом Министерства образования и науки страны студентам категорически запрещается приезжать на занятия на личных автомобилях. Фархад Исматов, житель города Душанбе, был задержан сотрудниками столичной милиции 2 февраля в ходе проведенного профилактического рейда по предотвращению подобных нарушений. В связи с этим подобные материалы подготовлены милицией и направлены руководству Министерства образования и науки Республики Таджикистан и в Таджикский национальный университет для принятия соответствующих мер в отношении задержанного, отмечается в сообщении управления. В Таджикистане студентам и школьникам категорически запрещено приезжать на занятия за рулем машины. Нарушителей ждет отчисление. Такие поправки в законодательство были приняты парламентом летом 2017 года. А как вы относитесь к таким поправкам? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. В соответствии с действующими нормативными актами студенты не могут приезжать в вузы, в которых они учатся, на своих автомобилях. За это предусмотрено наказание в виде отчисления из вуза сроком на 3 года без права восстановления. Поправки были внесены в Закон об образовании, о начальном профессиональном образовании, о среднем профессиональном образовании и о высшем профессиональном образовании и преддипломном профессиональном образовании. Комментируя поправки, экс-министр образования и науки страны Нуридин Саид отмечал, что в случае нарушения студентам грозит отчисление сроком до 3 лет. Этот показатель для учащихся лицеев и средних профессиональных образовательных учреждениях составит 1 год. Он также отметил, что указанные поправки обеспечат социальную справедливость и равенство в сфере образования. Вы согласны с таким мнением? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи!